Вот он, момент истины. Момент истины заключается в том, что амортизаторы установлены. Подушки убраны. Вот эти подушки я убрал. Они нафиг не нужны. Потому что машинка немецкая. И стоит она на 4. Кошка, уйди. Не мешай. Смотрим. Смотрим прецессию. Вот ее начало колбасить. Колбасит. Смотрим на нож. Критично. Может быть. Может быть и критично. Но машинка стоит. Машка, уйди. Кошка тут лазит. Жрать хочет. Надо. Чуть-чуть, уйди. Сразу вам покажу, что никаких у меня здесь проставок нет. Ничего нет. Машинка стоит на линолеуме. На 4 ножках, как и положено. Нормальной, качественной машинки. Стоит на 4 ножках. Полы у меня лаги. Доска 25. И на этой доске ДСП. Все пришурупено. Было видно. Да, ее колбасит. Все равно колбасит. Но машинка стоит посреди ванны. Машинка стоит на месте. Никуда не гуляет. Вот так вот колбасится боковая стенка. Но машинка стоит на месте. Нигде она не подперта. Ничего не веснет. Середина ванны. Сзади шланг. Работу амортизатора, к сожалению, снять, наверное, не смогу. А так хотелось бы посмотреть, как он себя там ведет. Но результатом я доволен. Где-то на 3 с плюсом, 4 с минусом. Так
посмотрим, как будет себя вести дальше. Это пока первая стирка. Но машинка стоит. Да. Долбёжка хорошая. ДСП, не знаю, выдержит, нет. Может, выдержит. А вот с линолеумом, наверное, будут проблемы. А вот, как я говорил, я ножки залил. Поставил на пробки. Ну, в общем, понятно. В принципе. Спасибо за внимание. Подписывайтесь на мой канал. Ставьте лайки или дизлайки. До свидания.